Если какая-то неприятность должна случиться, она обязательно случится. Но у нас сегодня на ремонте iPhone 13 Pro. Выкручиваем торцевые винты, располагаем телефон на сепараторе и прогреваем парочку минут. Ну а пока бежим в магазин за новым оригинальным экраном. Внутри все, слава богу, в целости и сохранности, аккумулятор у нас не пострадал. Подключаем новый дисплей, не забываем про верхний шлейф, чтобы была нормальная яркость. И все проверяем. Слава богу, проклейка у нас не пострадала, будем устанавливать на нее же. Вычитываем из старого дисплея Трутон, записываем на новый и все тщательно проверяем. Микросхему, к слову, мы не будем переносить, так как человек не хочет вкладывать денег. Ну а с вас подписка и лайк.